И у нас с пятницы на субботу мы проводили эксперимент по патрулированию города Желтой Воды. Владимир Жанович, есть, да? Есть. Я на велосипеде гонялся за патрулями, но некоторые патрули я догнал на велосипеде. Некоторые я их не то, что не догнал, я их даже не видел. Кроме того, поразительное спокойствие было возле спутника. Вообще никого не было даже ночью зато потом на следующий день там появились люди. И у нас за ночь произошли противоправные проникновения в помещение предпринимателей. Владимир коротко, подводя итоги патрулирования, коротко, что можно сказать на камеру, скажите. Значит, как, как, было организовано, кто принял участие, по крайней мере, по документам? За доручением Минского головы, в вторник, 1.11 ми провели нараду в приміщенні жартовольського відділення Кам'янського відділу ГУМ Дніпропетровській області, де було прийнято рішення про проведення патрулювання з п'ятниці на суботу. Прийняли рішення з 17 до 4 ранку патрулювати. Були залучені громадські організації Авган. Жартоводський, казачий по жалтовоцькій, Уральщик, також громадська організація «Яструб». І о 18-й годині в п'ятниці ми зібралися знову в приміщенні жартоводського відділення, щоб розставити патрулі, кількість узгодити, маршрути і таке інше. Не з'явилася у нас організація Уранчик. Всі інші громадські організації прибули для патрулювання. Тому зарані ми були, вирішили уранчик поставити на водобут маршрут, але водобут у нас був не закритий, оскільки організація вранчик не з'явилася. Що стосується самого патрулювання, патрулювання почалось вчасно, досить успішно, але перший... Менецьком, Блениць, як то кажуть, тому у нас була не дуже гарна взаємодія. Е, так, наприклад, е, організація Яструб, е, я особисто з ними ходив, досить е, чесно патрулювала. Е, що стосується деяких інших патрулів, задержались працівники міліції, наприклад, е, ГАІ, тому патрулювання на веселій Іванівці здійснювалося без працівників міліції деякий час. Потім автопатруль з'явився на веселій Іванівці. Що стосується центральної частини міста, то патрулювала громадська організація Казачі Пожовтовоцькій, а 23 годині 9 хвилин намагався зв'язатися, не зв'язався. Останнім даним просто старший наряду у них проходила перезмінка, старший наряду мінявся, і вони знаходилися в відділенні, в жартовоцькому відділенні Кам'янського відділу поліції і тому не могли відповісти на мої дзвінки. Що стосується самого патрулювання, то якось дивно виглядало, за яким-то дивним збігом обставин у нас з п'ятниці на суботу. Була дуже спокійна ситуація в місті. Відомі криміногенні точки повністю були відсутні, як такі. Тобто тишина і спокій. Ну, переключились зато на, на прихновіння в таку. Але як тільки закінчилось патрулювання, у нас моментально, як на як, як команді почали виставлятися магазини. Ну, Проникновення второї точки пішли, тобто якось це дивно виглядало. Ну, що стосується патрулювання, думаю, ми все-таки продовжимо такий захід, але е, треба налагодити більш чіткі взаємодії. Тому що, е, вважаю, взаємодія була налагоджена не, е, ну, не на належному рівні. У нас е, патрулі ходили самі по собі. Треба э, здійснювати, було загальне керування. У нас з цього перший раз не вийшло. Ну, це так коротко. Приняли участие представитель організації Афган, руководитель Сергей Николаевич Іщенко. Вони їздили на автомобилі втроем. Там. Я їх видел. Коротко ітоги патрулирования Сергій Николаевич. Все-таки вишкота. который был и в горячих точках, понимаете, с вами люди были, которые участвовали в том числе в АТО. То есть это люди, которые ну, как бы видели, смотрели смерти в лицо. С чем вы столкнулись, какие проблемы были и как вы видите в дальнейшем взаимодействии вообще охраны общественного порядка в городе ну, что хочется сказать, у нас в патруль был выставлено три человека, это участники антитеррористической операции. Ребята дежурили по городу. И плюс мы еще втроем ездили на автомобиле, ну, смотрели за порядком. Как уже сказал Владимир Жанович, что порядок в городе был, наверно на высшем уровне, и не было ничего, ну, никаких происшествий не было, и не было даже замечено этих происшествий. Ну, как бы, не знаю, на что напрашиваться вывод, но на следующий день... Даже было сказано, что были скрыты магазины и торговля средь бела дня на перекрестке Буденного и ну, на, на трассе Буденного и кутер -Петровску. шла бойкая торговля. Я не знаю чем, не буду говорить, но был замечено автомобиль, в который по очереди молодые люди садились и через две минуты выходили оттуда. Вот то, что я видел на самом деле. Автомобиль. Мерседес АЕ 4274. Это для милиции. Пускай она проверит. В принципе, если дежурство надо устанавливать и надо наводить порядок в городе, ну я не знаю, надо как-то как-то по-другому его делать, как-то по-другому делать, как мы будем, наверное, решать. Еще ну, вот у нас сегодня здесь не случайно много. Ребят находятся. Это ребята, которые работают в такси. Мы сейчас не обсуждаем, как они работают с лицензией, без лицензии, там можно долго рассказывать. Прежде всего они люди, которые свои семьи стараются обеспечивать самостоятельно. Работа в такси всегда считалась и во всех странах опасной. Мы считали, что 90-е прошли. Но вот судя по тому, что произошло в течение полутора месяцев, мы говорим о том, что скорее всего вот эти 90е возвращаются. Я вспоминаю 90-е взрывы в городе и убийства, которые происходили в городе, в том числе в варенье, то я вот все-таки хотел бы предостеречь людей, которые хотят установить контроль над городом или еще чего-то. Ну, как правило, Желтые Воды специфический город, отличался от других городов тем, что тут контроль устанавливать, как правило, не удавалось. Заканчивалось это все для тех, кто пытался этот контроль установить, очень плохо. Очень плохо. Вот. Те убийства, которые были у нас и возле Сильвера, и на Варенях, кто помнит, там погиб... были убиты несколько молодых людей, которые приехали в Кировоградской области пытаться установить здесь контроль в городе закончилось это все печально для них. Я не хотел бы, чтобы у нас в городе тоже закончилось все печально для тех, кто совершает противоправные действия. Я не исключаю, что когда будет проникновение в киоск, а преступник в киоске увидит там человека, который служил в АТО, и этот человек будет, защищая собственность этого предпринимателя и себя лично, может поступать ну, возможно, даже с превышением предела необходимой обороны. В конце концов, ответственность за превышение предела необходимой обороны, она меньше, чем за проникновение. То есть я хотел предостеречь все-таки преступный элемент, что ну, вот такие без, вообще, без, вообще действия противоправные, они вообще как бы недопустимы. А уже если, как называется, беспредел пошел полный, то есть уже... Знаете, уже творятся такое, когда я смотрю, когда вот этот... А во... что там можно взять было в овощном киоске по улице Кропоткина? Выручка там, ну, тысяча гривен. Или там был еще один киоск одного из наших предпринимателей города, который одновременно является депутатом городского совета. Там с выручкой, которую забыли вынести, выручку, с деньгами для закупщи, для этих самых поставщиков, там было украдено, помню, 6 там, тысяч гривен. То есть из-за этого совершать действия, которые квалифицируются по части третьей, 185 -я. я вообще не понимаю. Ну, это вообще, то есть это полное. А в опочном киоске вывалить полностью металлические вот эти жалюзи с кирпичами вывалить всю полностью. Это, ну как это надо было? Что там в обычном киоске? Три банана взять? Ну, картофель взять. Вот. вот у нас представители есть такси Смирнова Лех. А, насколько я понимаю, Олег осуществляет деятельность законно у него, ну, он коротко скажет, законно вот он как представитель этой, скажем, когорты предпринимателей достаточно давно в городе он и бизнесом занимался, и водителем, я знаю, сколько лет отработал вот он уже выскажется, то, что у них наболело на сегодня Олег, пожалуйста ну да, действительно наболело потому что без предъявления каких бы, каких бы то ни было требований за последние 2-3 недели нам просто начали бить наши машины. Причем бьют это. Одну из машин разбили даже когда водитель находился в машине. То есть подошли, несмотря ни на что, без каких-либо там требований, просто уничтожают машины. И я не понимаю, кому это надо, кому это на руку. И я хотел бы обратиться к нашим властям, нашим нашему, к нашей милиции, они знают, к кому обращаться. Просто-напросто то, что сейчас начинает твориться, раньше жгли машины, сейчас начали бить. И бить целенаправленно именно такси. Кто-то организовал эту организованную группу, кому-то это на руку, но никто ничего не говорит, все тихо. Приходят смешные смс с темой, там, вы не последние, вы не первые, Готовьтесь, будет еще. Понимаете, ну просто-напросто ребята уже боятся работать по ночам. Там то, что там есть у нас, да, есть у нас в городе, э, кто платит налоги, кто не платит. Ну, на сегодняшний день, я вам скажу честно, я тоже работал на линии. Э, мы этот вопрос уже поднимали. На сегодняшний день, по тем ценам, по которым работают таксисты и по тем условиям, в которых они работают, за вот эти 20 гривен реально платить налоги. Я скажу вам, нереально. Если он еще будет платить налоги, ему проще не работать. Поэтому не обессудьте, я вам говорю, как оно и есть. Но суть не в этом, не в налогах. Суть в том, что нам стали бить машины. И никто, ничего, никак. Обращаемся в милицию, то есть было заявление в милицию, приехали. И нас просто поразил вопрос сотрудников. А на каком основании стоит шашка? А шашка стоит на том основании, что у человека, которому разбили машину, реально, есть лицензия, лицензионка, он реально работает. И просто-напросто, понимаете, вот так вот человек пострадал на ровном месте. За что? Пожалуй, у меня все. Я понимаю, нападающие на автомобили рассчитывают на ту статью, которая предполагает незначительную ответственность за причинение умышленных повреждений имуществу граждан, а в связи с тем, что разбитое стекла, это ущерб будет маленький, поэтому и ответственность будет маленькая. Ну, здесь идет другая статья совсем, потому что в данном случае идет организованная группа, совершающая такие действия. Они могут квалифицироваться, в том числе по части третьей, как хулиганское. хулиганские действия. Если, если докажется организованная группа и чей-то умысел, то в данном случае уже идет вообще другая статья. Потому что какая была цель? Цель вымогательства, тогда же эта статья идет за вымогательство. Обычная статья по старому 144 УК по новому кодексу это другая статья сейчас номер там вот и в данном случае ответственность там будет наступать совсем другая и в данном случае еще раз повторяю таксисты бывают тоже разные таксисты тоже бывают оружие для самообороны закончится это все может смертью нападающих и вот это вот я хотел бы предупредить людей которые эти действия совершают потому что таксисты это люди которые еще раз на свой страх и риск выживают просто в этом мире они, как правило, это люди все смелые, потому что ночью ехать, к тебе садятся разные люди, в том числе они знают, как, кто к ним садится, и они достаточно смелые. Потом, чем это закончится? Может закончится может, печально для нападающих. То есть они могут подловить, просто они могут выследить, они в конце концов могут сделать подсадную утку, такой автомобиль, и нападающие потом будут закончить, в общем-то, печально, очень печально. Если это кому-то нравятся такие разборки, в конце концов, когда этих нападающих возьмут, они же, вы же понимаете, нам рассказывают, как правило, все. Кто их попросил и так далее. Поэтому э, сейчас будут вопросы к полиции. Еще есть что-нибудь? Хорошо, я просто не Я хотел от своей организации дополнить э, Сергея Николаевича. Он сказал правильно. Значит, когда мы вышли в пятницу, все как будто опустело. Мы ходили со своей организацией, все погреба, все э, сараи, гаражи, дворы были пустые. Все было пусто. Ну и, в принципе, связь была с казаками, до двух часов ночи была у нас связь. Они работали тоже как... Значит, пользуясь случаем, прошу, значит, Минсвиконком или депутатский корпус ускорить, значит, усовершенствование той программы, которую я дал, вот, по взаимодействию с полицией или же как патрулирование города. И, значит, моя организация приглашает всех небайдужих принимать участие в патрулировании и наведении порядка в городе. Ну, я вам честно говорю, уже были предложения от людей, которые свое имущество хотят обезопасить, то есть они готовы для защиты своего имущества применять то, что у них есть законное оружие. Я еще раз говорю, если, как говорит один человек, черта невозврата будет пройдена, то ну, это очень плохо будет. Это очень плохо будет. Потому что в данном случае потом определить, где граница между необходимой обороной и просто убийством, трудно будет определить. Или превышение пределов необходимой обороны. Вот. Потом, как правило, я так понимаю, нападающие это молодые люди все. Это молодые люди, это же не пенсионеры в возрасте 70-80 лет. Это молодые люди, которые здорового возраста способны и так далее, и так далее. Поліція щось скаже нам хороше. Доброго дня, шановні присутні, Голова. доповідь щодо кримінальної ситуації в місті за минулу неділю. Я гадаю, слід почати з того, що дійсно почастішали випадки саме пошкодження автотранспорту. У даному випадку... Працівникам таксі. Е, відразу можу доповісти, що робота в даний момент ведеться. Е, інформація збирається. На даний час підключені додаткові сили в місті. В ЄРТР є дані? Дані вносяться, все це фіксується. Ще раз, є номер вже чи ні? Я зараз не готовий вам доповісти. Ні. На це питання. Лише можу сказати, що керуючись можливістю, звернутися до громадян. Якщо люди небайдужі до цього звернуться до відділку поліції, звичайно, ця інформація не буде розголошуватися. Інформацією про можливих свідків даних злочинів. Будемо вдячні. Це Всім нам піде лише на користь, тому що ніхто, крім нас, порядок в місті не наведе. Лише спільними зусиллями ми можемо це приборкати та зупинити. Загалом, як Володимир Жанович вже доповів, в п'ятницю було відпрацювання спільно з громадськими організаціями міста, було організовано патрулювання території міста. Ну, дійсно, не знаю, як це назвати, збіг обставин чи як, ніч видалася спокійною. Ходили, патрулювали. Активісти були, як мешканці міста бачили з нашивками, все було з працівниками міліції, чи вірні поліції. Загалом за минулий тиждень було зареєстровано 134 звернення громадян до відділення поліції Жовтоводського. Із них було 24 крадіжки особистого майна, 2 випадка шахрайства, 3 факти тілесних ушкоджень, 2 дрібні крадіжки, 1 дрібне хуліганство. Було зареєстровано 13 смертей. І один факт вилучення холодної зброї у мешканця міста. З даних повідомлень 36 фактів було зареєстровано до журналу єдиного обліку та порушено кримінальні справи за даними фактами. Було складено чотири адміністративні протоколи. Із них два протоколи було по благоустрою міста складено, Одна дрібна крадіжка у нас зафіксований факт, Та порушення тиші. 307-309. Не було такі. І по кражам, которые були в магазинах Славутіч, Привітливий, Кивос і так далі. результаты досудебного расследования без фамилии, без раскрытия тайны досудебного расследования? пока это зарегистрировано, там ведется следство Насколько я понял, там по одному из магазинов даже есть образцы крови человека, который проник в этот магазин. Это ясно. Так, что мы делаем по такси? Потому что ну, люди возмущены, как бы тут в пятницу было движение достаточно серьезное. Они тут высказываются вплоть до того, что они готовы защищать себя сами. Просто я еще раз говорю, закончится это все как варенье закончилось. Некие люди пытались в городе установить контроль, то ну, там кто кое кто уже вышел, а кое-кто должен вот только выйти. Просто люди желтоводские не допускают, чтобы у нас здесь кто-то устраивал контроль над в том числе нелегальным или легальным бизнесом в городе Желтой Ну, не любят у нас такого. Лежит у нас платить, у нас не хотят кому-то там. По такси, что мы делаем? Еще раз, речь идет Про... не о том, что они законно, незаконно работают. Если они работают незаконно, там без пытаний. У нас есть точки, которые под акцизными товарами торгуют, вы знаете, незаконно. В том числе бывшие сотрудники полиции. Вот. Поэтому здесь вопрос. Потому что в данном случае они э, с, хотят идти дальше. Я понимаю вас. Единственное, что сейчас Сказати, що дане питання не залишено без певної уваги. В інтересах розслідування даного, даних фактів не можу розложити інформацію. Однак робота в даному напрямку ведеться. Ну, свідки не внесім в Єдиний реєстр, то є вопроси.